Наш каминный портал, или по-другому камин-конвектор, был немного доработан, усовершенствован. Сейчас здесь начали применять целиковую плиту толщиной 10 мм. Раньше она была сварная, из двух половин. На последних моделях сейчас выпускается целиковая плита из однородного листа. Смотрится гораздо симпатичнее. Нет никаких тут стыкованных элементов. По цене это осталось тоже так же, как и было. Вот развился на внешнем виде в лучшую сторону. Это позволило нам ставить фигурку льва сюда, между стеклянной дверцей и поддувочной. Лев теперь у нас сюда убирается. Без камин-конвектора передний панель, передний фасад выглядит вот так. Полуарка и фигурка льва. Вот на этой печи то же самое. И здесь отличается здесь чугунная дверь. В это место заказывают и стальные дверцы, и чугунные, и стеклянные тоже. Вот на этой чугунная, на этой дверка со стеклом, на этой простая стальная дверь. Вот такие трубы, из них будем варить печи. Печь отправляем в разные уголки России. Сегодня еще отправляем партию в разные уголки России. Печь флагмана с камин-конвектором. Это у нас идет в Самару. В Крым, в Симферополь поедет. Флагман. Укороченная версия, 70-ка. Без каминного портала. В Крыму тепло. Камин-конвектор тут уже не надо. Другой уголок России. Чита. Забайкальский край. Зима там холодная. Печка нужна большая, мощная. Обязательно с камин-конвектором для дополнительного обогрева предбанника. Город Чита. Почти такая же печка, только с баком с другой стороны. Идет в город Москву. Очень людям нравятся вот эти вот крученые каменки, изогнутые, объемные. Вместимость камней в районе 200 килограмм. Обязательным атрибутом нашей печи является вот такая площадка с шибер-задвижкой. Это площадка для кирпичной трубы. Камера дожига с прочисткой. Выносная полка для опоры стены, перегородки между парилкой и моечной. Флагманы печи. Персонал заказывает печи флагмана с камин-конвектором. Предбанники было потеплее. Практика показала, что таким камином удобнее в бане. Заказчикам очень нравится. Друзьям, знакомым советуют именно уже такой. Те люди, у которых уже такая печка стоит, заказчик своим друзьям рекомендует заказать флагман именно с камином. Вещь полезная,
чуть подороже, чем стандартный флагман, без камина. Но в нашем регионе, это Приволжский округ, а тем более Урал и Сибирь, Архангельск, в основном все заказывают каминные порталы. Вещь хорошая, работает, отзывы прекрасные. Всем большое спасибо за внимание. Ходите в баню с удовольствием, заказывайте печи Карпова. До свидания.